Друзья, вы просили рассказывать побольше про домашние дела. Да, один хороший друг мне подарил яблони, мы их посадили, и вот в прошлом году уже сорвали первое яблоко. Есть на участке у нас такие 3 лебедя, они чуть-чуть несуразные, я их сделал, когда мне было 12 лет. Эти вазоны сделали лет 5 назад, еле вывернули их с брательником. Ну а цветами это уже занимается бабушка, она их выращивает для души. Здесь очень много тюльпанов. Есть какие-то крутые сортовые, ну а это уже другая история. Это в доме у отца, а потом уже вам покажу, как мы будем с женой обустраивать уже свой участок. Бройлеры у нас уже подросли. Индюшат у нас живут в таком домике, хоть он из поликарбоната, в нем очень тепло. Гуси тоже изрядно подросли.